Случилась у меня опять неприятность. Не знаю, как назвать это событие. Вот. Ой, подождите-ка. Смотрите. Видите? Все начинается сначала. Ой. Люлик, ну что делать-то нам, а? Люлик. А, Люлик. Пойду разведу цифтриаксон, потому что вот этот ромиксин я ему уже пару раз давала. Может попробовать ромиксином. Здравствуйте, меня зовут Эра Ливанчук, и я живу в деревне. Я сегодня вам немножко покажу еще нашу деревню, потому что уже 15 марта, но у нас еще даже ни грамма не растаяло, а наоборот еще будет идти снег. Снега будет еще побольше, но вы не переживайте, к 1 мая у нас уже все растает. Вот, сейчас у нас будет помойка по дороге, посмотрим, какой вообще почищены сейчас дороги. Но метели потому что нет, когда метели нет, проблем тоже нет. Так, помойку не вывозили, ладно. Если честно, я не знаю, сколько платят у нас за вывоз мусора в месяц человека. Ну, по-моему, что-то так 40 с чем-то рублей. Я не помню точно почему, потому что я плачу все коммунальные услуги, кроме воды. Вот за заводу почему-то не получается. За интернет, телевидение, электроэнергию, вывоз мусора я плачу в платосфере. Приложение такое очень удобное. И там всю сумму общую начитывает, только вводишь показания счетчика, электрического счетчика. И оно хорошо показывает все. А за воду, к сожалению, нет. Так бы тоже было бы, ввел показания счетчик и заплатил. А то приходится ходить в сельский совет, передавать. И там человека держит за это. Я что-то вот этого не очень понимаю. Почему водоканал не перешел на такую услугу, очень удобную. Но... Конечно, я понимаю, что вот пенсионеры, которые не пользуются интернетом, они не могут этого сделать, но, по крайней мере, разгрузить людей, и почту разгрузить, и в сельском совете там сидит женщина, принимает. Мне кажется, так можно. И нам бы не ездить, это мотаться. Это не скажу, что я прямо сейчас поехала. Я, конечно, не плачу каждый месяц, мне это все слишком... Это кажется, ну раз всего в месяц ездите заплатить. Ничего подобного. Это месяц раз пролетел, как будто он был вчера. 1 число. Раз. 1 число следующего месяца наступило, когда вчера было 1 число предыдущего месяца. Это происходят какие-то мгновения, миг какой-то в жизни. Конечно, это все со временем все убыстряется и убыстряется. Так, пропустить мне машинку надо, потому что она главная. Она потому что поднимается. Ну, чуть-чуть прижалась и нормально. Вот у нас в деревне нету хорошей горки для детей, чтобы они катались. И поэтому у нас, вот видите, дорога, и по этой дороге все время катаются дети. Сейчас, конечно, они в школе или в детском саду кто-то, ну, кто-то может дома. А вот так вот, когда к вечеру, так тут все проехать невозможно. Во-первых, укатано все. Во-вторых, они тут все катаются. Это очень плохо. С другой стороны, если построить им в центре села горку, то не все дети будут туда. Наверное, кто здесь живет, они не будут туда ходить. Ну, хотя бы часть все равно будет ходить. Все равно это решит проблему. Хоть как-то. Ну, вот, к сожалению, горки нету. У нас в деревне, когда я была маленькая, у нас горок было достаточно.
Больше того скажу, у нас даже строили специально деревянные. У меня даже есть, была такая работа, фоторабота, которую печатали в газете. Я эту горку фотографировала и посылала в газету. Вот, я пошла на почту, почта открытая. Потом я еще зайду в сельский совет. Сейчас покажу, зачем я зайду в сельский совет. Вот смотрите, я напечатала такие бумажечки, заклеила их скотчем, написала вот лампочки, батарейки, потому что у нас здесь в сельском совете есть контейнер, в который нужно сбрасывать вот этот опасный мусор. Но почему-то на этом контейнере ничего не написано, для чего это. Во-первых, во-вторых, я уже в группе выкладывала, что этот контейнер, пожалуйста, не бросайте опасный мусор вместе просто с общим мусором. Сейчас я туда наклею и ну, еще раз в группе выложу, чтобы люди знали, куда мусор складывать. Такой опасный. У нас не чистят снег. Вообще не чистят. Ну как не чистят? Имеется в виду, не вывозят. Даже вижу, приезжают журналисты с других городов специально поснимать нашу экзотику. Представляете, вот так вот отодвинут и все. И получается вместо 3 полос 2 полосы. Вообще не вывозят почему-то из города снег. Это вот так вот осело уже. Выполните разворот. Потому что уже какое 17 марта. Такая вот ерунда у нас, представляете? Очень странно. У нас в деревне тоже, конечно, мало хорошего. Все никак не могу выложить ролик. Я сняла, все сняла. Но не Через 100 метров поверните направо. Поверните направо. Здравствуйте, меня зовут Эра Ливанчук, и я живу в деревне. Я сегодня с утра была в городе у доктора, невролога. Потому что мне терапевт выписал направление к неврологу. Он же проверил, что у меня не почки болят. Он же стукнул и сказал: вам к неврологу, у вас спина. Ну и все. Но к неврологу я записалась на 18-е, рассказывала вам мою историю, как я записывалась. Трудно. Вот вчера позвонили, сказали, мой невролог пошел на больничный, заболел. И все, и у меня не получится попасть к неврологу. Я давай плакать. Сказала: как это так? Вы знаете, что у меня все болит, ничего не помогает. Они меня взяли и записали. Должна была завтра пойти, а записали на сегодня на 9 часов к другому неврологу. Представляете? Вот что значит слезы животворящие делают. Представляете? Ну ладно, сходила к неврологу. К тому времени подоспели мои анализы. Там кровь, моча, все это я сдала. ЭКГ. Она взяла мои анализы и сказала: вам надо к терапевту. Что вы ко мне пришли? Я говорю: ну посмотрите уже, раз пришла. Приехала в город к 9 часам утра, представляете, бросила своих животных, соскочила, руки в ноги и поехала. Не управлялась вообще, закрыла дом и уехала. Маська у меня там закрытая. Ну, время еще 10 часов, в принципе, нормально. Я сейчас в ленту заскочила, кое-что купила. Нормально. Так она уже привыкшая у меня там сидеть под замком. Вот. Что я хотела рассказать? Какие новости? Заодно расскажу. Ну, по докторам хожу и хожу. Не знаю, кто так быстро успевает. Я что-то так у меня растянулась. Первый раз пошла чуть ли не 1 марта. И вот меня что-то туда-сюда, туда-сюда. Все лечение прошла, ничего не помогает мне. Вот пошла к неврологу, ничего не помогает. Она говорит: идите обратно к терапевту. Сейчас запишусь к терапевту, приду к терапевту опять. Буду туда-сюда ходить. Короче, ладно. Но новости вот какие. Сегодня 4-й или 5-й день. По-моему, 5-й день, как я провакцинировала цыплят.
И вчера они у меня все зачихали. Сначала зачихал один черненький, я испугалась. У меня опять стресс. У меня вообще со мной ужас, что опять творится. Ой, я этого цыпленка принесла домой, давай его лечить усиленно. Черненького. Думаю, ну все, опять что такое, опять такое проклятие какое-то. А потом они зачихали все, и я успокоилась. Знаете, как мне стало так полегче. Говорю, ну раз они все зачихали, это, наверное, как его, ну, вакцина действует, наверное. И теперь уже, знаете как, теперь уже кто выживет, тот выживет. Тот, кто выживет, тот провакцинировался. А кто помер, тот помер. Потому что ветеринар сказал мне, что отход будет. 20%, он сказал. Ну и теперь вот я не знаю, все-таки вот они чихают у меня все. Вообще все, кроме голошеек, по-моему. И дома все чихают, и черненькие чихают. Голошеек еще просто не видела. Потому что голошейки, в принципе, они же это, как бы они такие, они же эти, живучие. Поэтому они не чихают. Ну вот, посмотрю, что. В общем, не знаю, вот они зачихали. Что дальше? Вот смотреть и наблюдать, или лечить их, или что делать-то с ними. Витаминов им просто дать. Позвоню сегодня ветеринару, спрошу. Хотя он сказал мне уже, что я по птицам не специалист по спицам. Заговариваюсь уже. Как я сегодня, вчера с Вадимом поговорили. Я говорю, ой, я же завтра в город поеду. Мне вот это срочно очень нужно. Очень нужно. Завтра заеду в Ленту и куплю. Потом, значит, я пока в больницу, пока туда-сюда, думаю, я же хотела в Ленту заехать. А что же мне там надо купить? Я думала. Потом я это ярко вспомнила, что мне нужно купить. Думаю, вот что мне нужно купить. В Ленту заеду. Что вы думаете? Приехала в Ленту, я опять забыла, что мне надо купить. Вадиму звоню и говорю, Вадим, пожалуйста, вот мы вчера с тобой разговаривали. Напомни мне, пожалуйста, что я хотела купить. Что-то мне очень нужно было купить в Ленте. Он говорит, ой, Ира, я вообще ничего никогда не помню. Я говорю, как ты хорошо живешь? Он говорит, мне везет, говорит, никакой ответственности. Не помню, да и все. И пофиг, говорит, и все. Молодец вообще у меня, Вадим. Ну и что вы думаете? Я сидела. Думаю, может, я опять ярко вспомню. Не вспомнила. Ходила по Ленте, ходила. Ну, что-то там кладу в корзину. Положила то, другое, 5-е, 10-е в корзину поналожила. А потом, когда на кассе-то уже расплачиваться, я опять ярко вспомнила. Оказалось, что я это купила, которую хотела. У меня закончился кофе, и я его купила. И именно из-за кофе я должна была заехать в Ленту. Представляете, вообще. Ой. А потом у нас же отремонтировали, сделали нам автомобиль, поставили нам бампер там на колесо, поставили нам зеркало новое. Мы же зеркало новое купили. Мы купили автомобиль со сломанным зеркалом. Мы его купили. Нам мастер по кузовному ремонту покрасил эту штучку. Все, когда я забрала? Позавчера или вчера я забрала? В понедельник я забрала, вчера было. Позавчера я забрала, никуда не ездила. Сегодня я поставила на стоянку автомобиль, и кто-то мне его уже поцарапал. Представляете? Около больницы. Ну, почему-то я могу вам его показать, как поцарапали. Но я потом автомобиль помою, я вам его покажу. Сделали очень хорошо, мне очень нравится. Но это как вот так? Потому что, сами знаете, припарковаться в Новосибирске, это вообще, ну, не знаю, это нереально. Ну, припарковалась, как припарковалась, так припарковалась. Может, надо было сложить эти зеркала. Но что-то вот не сложила. Ну, и кто-то там, не знаю, чем он там мне шарканул, не знаю. Наверное, своим зеркалом или как. Ну ладно, ой, что-то я вообще уже не стала расстраиваться, по этому поводу бы я еще переживала. Бог с ним. Вот так. Потом что? Сейчас я приеду все-таки. Я вам покажу, что вчера посеяла. Я сею томаты уже 3 дня. У меня уже, ну, как бы такие основные томаты. Первые ранние я сеяла месяц назад. Сейчас я сею основные томаты. Наверное, в это время, в середине марта, все сеют томаты. Буквально поголовно все. Потому что как раз в середине мая их высаживать в теплицу надо. Поэтому вот я их и сею 3 дня. Сначала сеяла в отдельные горшочки, но я вам покажу.
Потом и быстренько так у меня на батарее, там, знаете, как стоит, уже за 3 дня зашел один горшочек уже. Посмотрела, надо то ли подсветку, то ли на солнце как сделать, даже не знаю. А что-то пить хочу немного. У меня где-то воды с собой нет. Вот. Покажу вам томатики с птичкой так. Могу показать вам ее чихающую. Но покажу, наверное. Просто сейчас на меня это не действует так, знаете, шокирующе и страшно. Я даже больше вам скажу. У меня такое ощущение сейчас, что вообще по таблице болезни, определители болезни, я купила одну таблицу в интернете у Виктора Светличного на канале. Я у него купила таблицу определения болезней. И у него там не написано, что у Ньюкасла они должны чихать и кашлять. Может быть, это как сопутствующее. Но посмотрите, если это как сопутствующий микоплазмоз, например, да? Но если это как сопутствующее, то сейчас они не должны микоплазмозом заболеть. Они должны только Ньюкаслой сейчас заболеть. Я же их заразила Ньюкаслой сама. Ну и получается так. Если они только Ньюкаслой болели в прошлый раз, тогда их зачем я рубила-то? Они бы переболели, кто бы выжил, тот выжил, тот бы получился привитый. Вообще, короче, вот век живи, век учись. А я, знаете, что в панике? Давай рубить. Да второй раз давай рубить. Я думаю, что выжили бы. И первый раз, и второй раз бы выжили. Потому что петух же, он живой же. Вот остался последний петух, он живой. И мы его и зарубили. Спрашивали, где петух. Мы его, конечно, зарубили. Потому что мы боимся всякой заразы, не знаю как. А получается, что мы сейчас сами эту заразу уже занесли. Ну, в общем, сами прививку поставили. Это же зараза. В общем, такие истории. Рубила зря, получается. Ну, в следующий раз буду умнее. И это, во-первых. Во-вторых, не надо так паниковать. Что так я запаниковала? Я не знаю. Прямо у меня был шок какой-то. Такая безвыходность, такая беспомощность, такая вот, ну, не знаю, что со мной было. Всегда так бывает, когда неизвестность. Допустим, вот сейчас вот они зачихали. Я думаю, что это вот они это. У них нарабатывается иммунитет. Все. Как раз вот 4-5 дней, сказал мне ветеринар, на 4-й, на 5-й день начинается вот это вот, они плохо себя недомогание, плохо себя будут чувствовать, а через 14 дней приобретается, 14-21 день приобретается вот этот иммунитет, какой-то такой тревожный или какой иммунитет, или напряженный, ой, да и стоит, но у меня все хорошо, я же разговариваю, не в руках держу телефон, поэтому... Вот, все, проехали. Вот такая вот история. Так, давайте-ка я отключусь. Сходила, управилась, представляете, и потеряла телефон. Оказалось, он у меня остался в машине. Ну ладно, раз он остался в машине, я сяду и договорю. Вот так. Так, тут я еще раз ярко вспомнила еще один момент. Тут две девушки какие-то опять начали обсуждать мой платок. И там вот одна говорит, покрасьте волосы, снимите этот дурацкий платок. А другая говорит, да я ей говорю, ей все бесполезно и бесполезно, она говорит. Вы сами себя слышите, две девушки. Ну как вы не боитесь выглядеть смешными? Вы же смешно выглядите, правда. Ну вы послушайте, что вы говорите. Мне 57 лет. У меня прабабушка ходила в платке, бабушка всю жизнь ходила в платке, мама ходила в платке. И я мечтала всегда ходить в платке, и хожу в платке, и счастлива, и радуюсь жизни. Вы себя слышите, вы, не смешите вы людей-то, в конце концов, а. Вот хочется вот назвать одним словом, но не хочу обзывать просто. Такое слово не оскорбительное, а, посмеяться, чтобы над вами. Но не хочется, не буду говорить. Сами подумайте. Ну что вы привязались к этому платку? Я не могу. Ой. Да говорю, про 57 лет я сказала, это не потому, что уже пора ходить в платке, а потому что я сама знаю, в чем мне ходить. Потому что я жизнь прожила. Я знаю, как мне лучше. Понимаете? Вот что я имела в виду, когда сказала, что 57 лет. А то, что касается бабуси, когда я сказала, что там бабуся показывает, знаете почему? Потому что корреспондент, а так получилось, звонок. Представляете,
а телефон у меня стоит на зарядке в спальне. И я бегу, там какая-то сикость-накость, платок, не платок. Бегу, нажимаю на телефон, а там, оказывается, видеосвязь. Ну, я с ним разговариваю, ну, видеосвязь. Оказывается, он меня снимает на репортаж в это время. И когда я увидела этот репортаж, я откровенно была очень удивлена, потому что меня не предупредили, что будут снимать вот именно это, выкладывать. Ну, конечно, мне можно было, конечно, поправить челочку, поправить хотя бы платок. У меня сикость-накость, как и бегаю, так и бегаю. Вот почему я сказала, что бабуся. Но я так это с юмором, поэтому, если бы я этого стеснялась, я бы, конечно, не выложила этот ролик. На самом деле, ну, вот такой, так корреспондент, так снял. Может быть, в этом его профессионализм, я не знаю. Может быть, и правда так это меня. Ну, не знаю, ладно, неважно. Пойду покажу вам курочек. И покажу вам кое-что, скажу еще. Так. Ну вот. Кого показать вперед? Этих. Эти чихают. Живые пока все. Второй день чихают. Так эти тоже. Не все, правда, но чихают. Вот хрипят, видите? Хрипят все, короче. Почти все. Ну вот. Но я уже не волнуюсь, ничего не боюсь. Все, уже. А как будет, так и будет. Я только не знаю, сейчас что их лечить, не лечить. Просто кормить. Ну, поели они, хорошо поели. Прямо 2 раза насыпала, отъели, уже на донышке осталось. Так что... Я думаю, что вот если... А, я сейчас дома договорю. Вот мои кученьки. Моя надежда и опора. Сколько их там, даже не знаю, 5. Ну, штук 12. Ну, тоже чихают. Не очень видно, но чихают. Это борковские. Вот, видите, чихают тоже. Ну-ка. Вот, которого клевали, видите? Я его сюда пересадила, все хорошо. Тоже чихают. Может быть, здесь и борковские попались, конечно, я не знаю. Видите, как мотают, мотыляют они головами. А борковские совсем что-то они слабенькие. Сейчас покажу. Ух ты. Ух ты, запрыгали. Ух ты. Ну ничего, так чихают, но не сильно угнетены. Эти, на мой взгляд, хуже всех. Больше всех чихают. Ну-ка, покажитесь. Ну, едят хорошо. Удивительно, едят хорошо. Так, ну ладно. Что делать? Что делать? Растюшки я покажу тогда в следующем видео. И вообще решила я так. Я видео выкладываю, подожду, когда будет 5000 просмотров. И буду выкладывать следующее видео. Потому что, когда часто, мало смотрят. Я заметила. Смотрят 2-3 тысячи. Ну, и потом 4 кое-как набегает. Вот подожду 5000 и новое буду выкладывать. Тогда я буду делать так, потому что, ну, так более, мне кажется, результативно. Вот. Ладно, кому понравилось мое сегодняшнее видео, ставьте лайки. Не волнуйтесь, я не волнуюсь. Думаю, что все нормально будет. Отсеются, отсеются. Конечно, теперь думаю, зачем мы убирали их все. Надо было оставить. Вот, ставьте лайки. Поделитесь моим видео кому-нибудь в сетях. Может быть, кому-то понравится, подпишутся.
Скажите, вот знаете, есть такая Ира Ливанчук, она живет в деревне. Она показывает про все на свете. Ладно? Ну ладно, все. Пока-пока.